Все по полкам, таблицам и схемам. Железный триумф заводного закона. И все по местам, все как надо, как должно. И значит опять все вокруг забывают. Опять засмеются нормальные люди. Опять белозубо скривятся герои. Опять ухмыльнутся хозяева жизни. Опять усмехнутся все те, кому похуй. Опять закивают, защурят глазами. Опять покарают, задавят, засудят. Опять и залгут, продадут и растопчут. Но снова найдется, кто должен, кто нас мертвый набудет. Война сводит хищной волевой травой. Ты вчера лежал в крови, а сегодня ты герой. Война будет, война взводит хищной боевой трубой. Вечно схлынет твое сердце, и оно несет на бой. Темного прошлого время пришло. Причащаться не строится полчища в армии. Ополчение в шеренге. Служить в своей вере и родине. Строясь в шеренге лишь Богу и родине. Война раскрывает обширные шторы. Все в них сокрушать и на сердце. Война превозносит богов и героев. Война дарит миру огонь и героев. Война призывает тебя из постелей, из кухонь, сортиров, объятий, борделей, давая тебе стать мужчиной, героем, таким, о которых и пишутся книги. Война будет, война взводит хищной боевой трубой. Ты вчера лежал в постели, а сегодня ты герой. Война будет, война взводит хищной боевой трубой. Вечно схлынет твое сердце, и оно несет на бой. Война превозносит богов и героев. Она порождает героев и славу. Герои когда-нибудь станут богами. Они обязательно так немножко неровно пошел. Фигня все. Пытался выровнять его.